Итак, здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня тема нашего урока опять кокетка. Кокетка с воротником. Это сейчас очень актуально. Спрос по Ютубу очень высокий процент. Поэтому решила вам его показать. Как вы видите на фотке, сегодня будем создавать такую выкроечку. Итак, для этого нам понадобится... вы должны смерить полностью ширину переда, то есть от основания одной руки до основания второй по плечу. Итак, у нас 34 сантиметра. 34 сантиметра на 2 это 16. Вот так вот на 16 беру. Ширина горловины. Если посчитать по формуле, обычная закрытая горловина у нас получится полуобхват шеи. Вы делите на 3 плюс 0,5 сантиметров. Если там 20, то получится 6,3 где-то. Ну, примерно берете 7 сантиметров. Это на закрытую. Так как это у нас таджикское платье, немножечко с открытой, давайте возьмем 8 сантиметров. Итак, мы определили здесь горловину и сколько у нас должно быть плечо. Извиняюсь. Отпускаемся от этой точки на 1,5 сантиметра. И вот так вот чертим, оформляя нашу линию плеча. Вот оформили мы линию плеча. И теперь нам нужно взять нашу глубину нашей кокетки горловины. В нашем случае это 18 сантиметров. Оно у нас немножечко больше, на сантиметра 3. Просто так как мы здесь будем вот такой вот треугольничек составлять, поэтому я поднялась на 3 сантиметра. Теперь дальше делаем вспомогательную линию. Вот так вот. После того, как мы сделали вспомогательную линию, мы отступаем здесь где-то на сантиметров 1,5 и отпускаемся на 3 сантиметра. Вот я уже глазомер почти. Вот на 3 сантиметра, здесь на 1,5. И делаем вот такой вот треугольник. После того, как мы сделали треугольник, мы должны это вот так вот красиво закруглить. Следующее. Мы должны определить длину проймы. Вот здесь. 13 сантиметров в нашем случае. Вот так вот берете на 13 сантиметров. Делите его сразу на 2. Это получается 6,5. Отходите на вот так вот определенный 1,5, где-то 1-1,5 сантиметра. И вот так вот выводите. У нас даже 1 сантиметр не ушло. Сейчас обведу. Вот линия проймы мы получили. Теперь нам нужно вот нижнюю часть, вот здесь, отставляя
1,5-2 сантиметра. Так вот. Закруглить. Вот таким вот образом. Такая вот получается кокеточка. На фотке немножечко здесь она широкая. Как-то для взрослых получается. Я сделала немножечко помоднее, то есть сделала немножечко поуже. И теперь нам нужно определиться, откуда мы будем начинать вшивать воротник. Для этого нам нужно это все вырезать. Теперь мы определяем наш воротник. То есть вот закруглились, поднимаемся и отсюда вот начинаем. Чтобы узнать нам длину нашего воротника, мы должны подставить заднюю спиночку нашей кокетки. Вот так вот. И посмотреть, сколько сантиметров, то есть вот так вот. Здесь у нас 22 сантиметра. 22 сантиметра. Это на половинке. Теперь начинаем создавать воротник. Как я показывала, начинаем мерить отсюда до половины кокетки спинки. То есть отсюда. Здесь так как линия сгиба. Потом общую нашу длину берем. У нас в нашем случае я показала 22 сантиметра. Вот, 22 сантиметра. Теперь меряйте отсюда до линии плеча. Это 9,5 сантиметра. Вот так вот, 9,5 сантиметра. Это линия плеча. Теперь нам нужно до линии плеча ничего не трогаем. Ширина нашего воротника будет 5 сантиметров. Вот 5. Можно даже 4. Это на усмотрение, кто как хочет. Теперь до этой линии плеча 9,5 сантиметров мы не трогаем. А вот здесь уже нам нужно немножечко сделать такой вот перегиб. То есть отпускаемся от этого. Сейчас даже вот так нарисую, просто прямую. Спускаемся на 1,5-2 сантиметра. И нам нужно от этой линии вот так вот плавно дойти. А вот здесь теперь, после того, как мы создали эту линию, поднимаемся на 0,5. И эту наоборот идем вот так вот. То есть от этого вот так идем, а потом уже и спускаемся вниз. Сейчас вырежу. Вот, я вырезала. Здесь сгиб. Ставите наклеечку здесь. И ставите наклеечку вот здесь. Тоже сгиб.
И когда вы шьете, вы вот так вот совмещаете линию плеча и совмещаете вот так вот по кругу. И шьете до нашей точки. Вот такой вот воротничок, вот такая вот кокеточка у нас получилась. Всем спасибо за внимание. Ставьте лайки, подписывайтесь. Пока.